Привет, друзья! Ну что, подостерлись колодочки у меня на Ford Explorer. Будем их сегодня менять. Предварительно сняли колесо. Меняются колодки очень легко. Раскручиваем суппорт. Два болтика. Этот и этот. Вынимаем узел суппорта. Фу. Отлично пошло. Дышечкой помазали и все пошло. Так. Пальцы у нас должны быть смазаны. Сухой. Нужен солидольчик. Обязательно. Обычный солидольчик или есть смазка. Специальная смазочка для тормозных механизмов. Ну, а я использую обычный мягенький солидольчик. Отлично он тоже. Это лучше, чем вообще ничего. Смазали солидольчиком. Опа. Ставим обратно наши пальчики. Хорошо, как разработались. Закрыли резиночкой. Пыльничек называется это. Не забываем его закрывать, чтобы нам пыль туда не попадала. Излишки убираем. Опа. Излишечки нам не нужны. Попадет на колодки, будет пищать. Это мы вытираем всю лишнюю смазку. Так, работает. Все отлично. Так, что делаем дальше? У нас колодки были истерты, поэтому поршня вылезли максимально, можно сказать. Наша задача их утопить полностью. С помощью струбцинки утапливаем поршня. Ручками их не утопишь, они очень жесткие. Поэтому берем струбцинку и утапливаем их максимально. Все, полностью утопили. Отлично.
Снимаем струбцинку. Выдавливаем также второй клапан. Вернее, поршень. Вот, пожалуйста. Один поршень утопленный у нас. Один осталось утопить. Таким же самым макаром. Так, утопили цилиндры. Ставим колодочки. Так, посадочные места. Специальные направляющие пластиночки. Что это делаем? Попадаем в пазы. Поджимаем. Если плохо идет пластиночку, о, все отлично стало. Так само вторую. Так. Так, поставили мы колодочки. Устанавливаем поршень. Отлично у нас зашел. Мы же его поджали. Нажимаем гаечки наши. Болтики зажимаем. Отлично. Все. Колодки поменяны. Стоят новые колодочки у нас. Теперь осталось последнее: сесть в машину и педалькой прокачать, заполнить жидкость в цилиндрах тормозных. Все. Разок 5 нажали на педальку. И все. И можете ехать дальше на новых колодках уже. Вот так вот. Встань. Ну вот так вот ремонтируется этот автомобиль Ford Explorer. Все очень просто. Если вам что-то интересно, что-то у вас не получается поменять, пишите в комментариях. Подскажу вам. Ну, подписывайтесь на мой канал. Я в процессе ремонта автомобилей буду выкладывать новые видео. Поэтому смотрите. Все, что связано с фордами, все на моем канале. До встречи в новом видео. Пока.